В нашем районе есть классная поляна, куда приходят гулять все собачники. Собачьих площадок поблизости нет, приходится ехать на общественном транспорте. Недавно мы узнали, что нашу полянку заберут под строительство спортивного центра. Это, конечно, прекрасно, но в нашем районе уже есть 3 спортивных клуба. А вот где гулять собачникам, теперь непонятно. Ближайшие парки находятся довольно далеко от моего дома. 2 раза в день не находишься. Остается ходить гулять только к железной дороге, где довольно опасно, либо ходить по дворам и мешать прохожим и детям. Грустно, хоть переезжай в другой район.